Диснейленде притворились испанцами. Русская бабу за руку с иностранцем. Нормально прокачан отдел по борьбе с миграцией. На повестке дня проблема химической кастрации педофилов. Мальчуган натер ебло клеросилом. Старшина продает керосин. Взрослая бикса пацана изнасиловала. Вот это Россия. По дороге взлетим. По-прежнему котируется нафтизин, но не по носу. Помню, матушка делала ванную с купоросом, но не помню зачем. Бытие, боль и тлен. Школьники попали к чеченцам в плен. Без палева, точки ниже колен. Колол мутаген и мутировал. По вопросам спортзала меня Люцифер консультировал. И вроде поперло. Да и сейчас вроде прет. Полстраны сидит, полстраны стережет. Ну и пизда, чё? На бережок, нагишом, блять, вышел. Люди искусства на порядок чаще ебутся. Встречает моя муза в платьице куцем. В удар вложен весь вес плюсом 12 унций. На месте бюста не густо, и тебе с этим жить. Чё со мной-то связалось? Вожу тебя за нос, ухожу в занос и дальше юзами. Наюзались, пока веса обрезали до тамбовских стандартов. Разливной страйк, вот готовый стартап. Допинговый скандал возле стадиона Спартак. 10 дней на обжаловании, чтоб перебить блэком петушиный портак. У вас там хуи во ртах, уже корни пускают. Помилуй меня, орган фискальный. Их домой доставят без скальпов. Нет лаве на годный вискарь для фоток. Зато есть те, кто бок о бок и в колбе в воде облако нахуй. О как! О как! Еще не забыл цвет табло фока. Это как пить олово или ногами голым пройтись по Минстре. По весне варить канарейку с порохом в голове, в душу Бога впустить или выпустить шкуру на вписку. В трусы насыпать песку, облизывать миску холодную, потом капать на простыня. Костыля в уголку для гука, для кукол твоих безногих. Из комиков скучно, тушь души, как хуй в душе. Настойка с рябиной или вкусный чаек. Уже завяла черемуха и сморщились яйца, но ничего не меняется, блядь.